Приветствую всех на канале Магия Песка. Меня зовут Ольга, и сегодня для вас, мои дорогие зрители, я сделаю отсыпочку на мужчину. И мы с вами посмотрим, какая правда о вас сводит его с ума. Что такого он узнал, либо наконец-таки начал вас понимать, что сводит теперь его с ума. Загадайте, пожалуйста, на мужчину, представьте его, назовите по имени, мысленно либо вслух проговорите свой вопрос. И пусть песочек нам все покажет, все расскажет про вашего загаданного мужчину. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Какая вы. У вас сейчас стрелка вверх пошла. И вокруг вас очень много троечек. У вас очень много знакомых, у вас очень много подруг. К вам очень хорошо люди относятся. И вы всегда в окружении общества людей. Будь то самые родные и близкие, будь то просто знакомые. Вы очень интересный человек. Очень такой яркий, динамичный, с вами очень-очень интересно проводить время, познавательно. Вы как подруга, как родственница, просто идеальны. И еще я вижу, что у вас к чему-то есть талант. Талант, который вы сейчас начинаете в себе раскрывать. Вот как стали на эту дорожку, начинаете раскрывать свой талант. Кстати, в этом таланте вас ждет великое будущее. Вот помяните мои слова, так оно и будет. Еще по поводу вас могу сказать, что вы за последнее время действительно очень сильно и качественно изменились. Вы стали очень много времени уделять себе, своим интересам, своим потребностям. Вы перестали себе в чем-то отказывать. Вы перестали быть удобной для кого-то и в первую очередь для того мужчины, кого вы загадали. Поменялся вкус, поменялось настроение, поменялся взгляд, поменялась тональность вашего голоса. Вы как будто бы расцвели. Приходит вообще образ этой сказки про гадкого утенка, но я не хочу об этом говорить, хотя я думаю, что вы и сами в себе это чувствуете. Да? Прям плечи расправили и в такого прекрасного лебедя превращаетесь. Да? Вы как прекрасная роза, которая цветет и пахнет, да, дурманит всех своим ароматом и влечет своей красотой. И да, вы, скорее всего, видите, как мужчины, незнакомые мужчины, да и знакомые мужчины на вас стали реагировать. Вот мне идет, что вы поняли, кто вы такая, в чем ваша ценность, в чем ваша сила. Вы перестали бояться жить, вы перестали бояться будущего. И еще вы перестали быть как на втором месте, да, вот как-то вы себя на второе место всегда ставили. К вам, смотрите, и люди потянулись, и дело по душе потянулось, и дар начал раскрываться. И вы такая ходите, овации просто срываете, собираете. Ну, видите, да, видите, вам комплименты делают, там женщины комплименты делают, мужчины комплименты делают. Чувствуете себя гораздо лучше, чем это было до. Что открылось мужчине? Ну, мужчина здесь такой вышел, знаете, неказистый. Мужчина, который как раздутый воздушный шар, да, в нем воздух. А на самом деле этот шарик, он такой маленький, там ничего особого нет. Мужчина с высоким мнением о себе. Мужчина, который считал себя, ну вот, лучше и круче, чем все на свете, чем все те живущие, которые вот рядышком находятся. Он себя всегда пяткой в грудь бил и говорил: да вот я, да я такой, да я желанный, да я самый умный, да я самый лучший. А на проверку оказалось, что и близко нет. Да? Не самый лучший, не самый желанный. И вообще мужчина не тот, за кого себя выдает. В общем, вы его раскусили, как я понимаю. Возможно, вы ему это сказали. Может быть, вы даже не только сказали, но и показали. И вот мужчину накрыло. Во-первых, он в шоке от того, что вы очень умная. Он такой: блин, как так? Как так, да? Ну откуда у женщины мозги? Ну, она же не для этого создана. Она создана для того, чтобы там ублажать мужчину, что воспитывать, рожать, воспитывать детей, там ее дело кухня. А тут на тебе такая умная женщина, начитанная, образованная, смекалка у нее.
высокие интеллектуальные способности. И он такой, блин, что-то тут не то, что-то тут не так. Конечно, его это очень поразило, очень удивило, и он ходил, вот как, знаете, по голове ударенный, он не мог понять, как это может быть. Второй момент, что сводит его с ума, это то, что вы прекрасно обходитесь без него, и что вы без него точно не пропадете. Вы себе прекрасно найдете более достойного мужчину, да, и будете счастливо жить, и ни горя, ни беды не знать. А вот он столкнулся с обратной ситуацией. Он столкнулся с тем, что он никому не нужен. Он столкнулся с тем, что и его никто другой не возбуждает, да, не тянет. Нет искры к другим женщинам. Искра была только к вам. А к другим ее нет. Она просто иссякла, исчезла. Когда он, например, с другой женщиной пытается там флиртовать, либо просто общаться, он прям ничего не чувствует. Либо чувствует даже какую-то усталость и разочарование. И это сводит его с ума. Он такой, блин, точно, она меня приворожила. Ну как так? Я раньше был там ходок, еще тот, и мог со всеми женщинами общаться, и там для меня вообще не было проблемой любую женщину уговорить. А теперь не могу. И не могу, и не хочу, и не тянет. Наоборот, вот это все мне скучно, противно, неинтересно. Я ее хочу, да? Я хочу свою единственную. И он уже тут все думал. У кого-то отыграется, что даже по бабкам ходил и проверял себя на приворот. Как на других не встает. Что-то надо с этим делать. Там, не знаю, к урологу ходил, либо как у них там писечный доктор называется. В общем, куда-то он ходил и не раз ходил. И везде у него был один результат, что ничего такого нет. Да? Ты типа абсолютно здоров, либо нет на тебе никакого ни приворота, там, ни порчи, что ты голову морочишь. И он такой бедненький, аж сам не свой. Ну как так? Вот вы ему все испортили, да? Либо вы прям красной линией прошлись по его интимной жизни. Да? Теперь вот другие женщины его не привлекают, не удовлетворяют, в принципе не хочет других женщин. И третья вещь, которая его сводит с ума, это то, что вы действительно не шутили, когда говорили, что вы без него прекрасно проживете, вы справитесь. Вот. Он почему-то честно был уверен, что вы от него никуда не денетесь, что вы такая слабенькая, что вы всего боитесь, что вы ничего сама не сможете, что вы всегда будете у него на коротком поводке. Он такой крутой решала, да, он все делает, все знает, все умеет, а вы типа при нем. Вот, что вы там не способны, не знаю, там, с компьютером работать, вы не способны пойти где-то зарегистрироваться, либо какие-то оплаты сделать, вы не способны денег заработать, не знаю, какие-то такие у него были мысли. И тут он видит вас, такую прекрасную, успешную женщину в окружении поклонников, женщину в окружении там, семьи, друзей, людей, которые перед вами заискивают. Вся такая цветущая, вся такая шикарная. И он такой, знаете, никому не нужный, и еще и пися не работая, да. Вообще ужас, ужас. У мужчины такое происходит, с ним такое творится. Он как будто бы сам для себя мельчает, все мельче и мельче становится. Он не понимает, что это, он не понимает, как это называется. Ему горько и обидно от того, что он вас так недооценил. Ему горько и обидно за все те слова, которые он вам говорил, либо даже за те действия, которые совершал против вас. Горько и обидно, как будто бы, знаете, играл в игру и проиграл. Может быть, для него действительно отношения были как игра, может быть, он всегда так несерьезно относился к отношениям, а тут на тебе, да, все так обернулось против него. Не знаю, мне кажется, что вы то ли в какой-то ссоре находитесь, то ли вы приближаетесь к тому, чтобы вот как точка невозврата, да, либо мы вместе дальше идем, либо мы расходимся навсегда. Да, для него большим открытием стало то, кем вы есть на самом деле. Почему он раньше этого не замечал, он не понимает. Он не понимает, он вспоминает, он прокручивает, вот какая вы были, такая нежная, тихая, спокойная, на все согласная, да, никогда не перечащая. И тут на тебе, как все поменялось, да, такая крутая женщина, которая может все. Прямо императрица теперь перед ним. Мне вообще идет, что вы вообще как-то местами поменялись, да? Теперь вы крутая, а он так, при вас. А раньше было ровно наоборот. Может быть, вы действительно не хотели себя проявлять, потому что увидели, что мужчина хочет быть там важным, главным, и вы давали ему это ощущение, что да, ты действительно важный, ты главный, ты решаешь, ты там все знаешь. Вы просто скрывали свои способности, вы скрывали
кто вы такая есть, да. Вы не хотели острых углов, вы хотели, чтобы отношения были максимально гладкими и приятными. Я вижу, что вы любили этого мужчину, вы к нему очень тянулись. И я вижу, что вы хотели с ним будущее. В нем такое было, что вам очень нравилось, и вы считали, что да, я могу с этим справиться, я могу его перевоспитать. Как слюбится, стерпится, да? Но что-то поменялось, что-то между вами поменялось. Я не могу сказать, что этот мужчина разочарован, но я могу сказать, что он шокирован. Вот он вас такой не видел, не представлял, ему в голову не приходило, что вы вот такая. И все, что случилось за последнее время, для него это какое-то безумное открытие, которое просто свалило его с ног. Да, вот какая вы на самом деле. Он не то чтобы рад и не то чтобы не рад. Вот с одной стороны он прям гордится вами, да, какая она крутая. А с другой стороны он даже побаивается, потому что он не может дотянуться до вашего уровня. Он не может вам соответствовать. Вот так вот мне идет. И опять же, вот эта невероятная привязка к вам. То, что другие женщины для него, как безликие, вот так мне идет. Это его очень сильно пугает. Но видно, так любовь в нем проявляется, и для него это чувство новое, еще пока незнакомое. Поэтому он так вот боится. Но вот мне идет, что он то ли по бабкам бегал, то ли по врачам, может и то, и другое, да. Но опять же, вы разные, и мужчины у вас разные. Вот другие женщины его не впечатляют, его впечатляете только вы. Что из этого выйдет? Время покажет, что из этого выйдет. Либо он будет держаться за вас руками и ногами, либо, девочки, он не выдержит этого давления, не выдержит этой конкуренции и все равно никуда не денется, потому что никто другой ему не нравится и не нужен так, как вы нужны. Мне вообще идет история, что вы расстались, вот не знаю, поругались либо расстались. Он-то рассчитывал, что вы за ним прибежите, что вы будете его упрашивать и умолять, вернись, да, обрати на меня внимание. Я изменюсь, я все сделаю, как ты скажешь, а вы такая: нет. Вы одели свое лучшее платье, вы привели себя в порядок, и вы пошли просто гулять, развлекаться. Возможно, там соцсети пестрят новыми фотографиями, где вы просто сияющая, сверкающая в окружении новых людей. И мужчина такой смотрит и думает: глазам своим не верю, да как так? А я-то ее жду, я даже дверь открыл, да, я же жду, пока она за мной придет, пока будет извиняться, а вы такая гуляете, ни в чем себе не отказываете. Да, нечто странное. Но этот мужчина еще себя проявит. Ему нужно еще чуть-чуть времени, да, чтобы прийти в себя, как-то сжиться с той информацией, которую он получил, да, которая ему открылась по поводу вас. И вот мне идет, что он еще будет как-то проявляться в вашей жизни. Не так-то просто вам, девочки, будет от него избавиться. Да, любовь, она ведь все сильнее и сильнее в нем прорастает. И любовь, она мучительная для него. Да, она его мучит, показывая ему его же ошибки. То есть смотри, кого ты потерял, да? Вот ты дурачок. А если бы так себя не вел, то он был бы счастлив с этой женщиной. Такое интересное. Мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.